Друзья, всем привет! Сегодня подготовил для вас полезное видео с личным опытом того, как я сделал полы в своей мастерской, или можно сказать гараже. Подобного решения я в интернете не встречал, поэтому решил показать вам. Еще в прошлом году я возвел каркас данного сооружения на сваях по контуру, то есть внутри помещения сваи не были вкручены, с той мыслью, что я копну на штык лопатой землю, подсыплю песком и на песок поставлю тротуарную плитку или что-то подобное. Получится простой прочный пол. Можно загонять разную садовую технику, ставить верстак, стеллаж, и будет отлично. Но в процессе меня куда-то затянуло, и было выкопано грунта не на штык лопаты, а гораздо больше. В любом случае я начал застилать геотекстиль. От слоя геотекстиля до верхнего уровня обвязки получилось около полуметра. А именно там я хотел установить уровень пола, так как хотелось, чтобы пол был повыше от земли, чтобы не заметал снег и не попадала вода при таянии. Сначала планировал выбрать грунт только во внутреннем контуре, затем понял, что лучше будет его выбрать по наружному контуру здания. Поэтому геотекстиль подсовываю под каркасом, обходя сваи. После замазал обвязку свай отработкой. И теперь приступаю к важному, на мой взгляд, процессу. Я беру листы 50-мм пеноплекса и прикручиваю через рандолик обвязки изнутри каркаса. Сейчас объясню, что мне это даст. Во-первых, получается терморазрыв внешнего контура от внутреннего, соответственно, это не даст промерзнуть полу. А во-вторых, это готовая несъемная опалубка. Итак, после этого процесса приступаю к следующему. Начинаю завозить песок. Развожу сначала внутри по контуру, а потом снаружи, чтобы зафиксировать нижнюю часть пеноплекса. Верхняя прикручена саморезами с рандолями, и в такой компоновке листы пеноплекса сидят очень плотно, особенно когда завезено около 20 см песка. В дальнейшем снаружи будет утепление, скажем так, отмостки, которая также будет служить и водосточкой, так как классической водосточки по карнизу в этом здании не будет. Гараж-мастерская выполнена в стиле барнхаус. Параллельно велась работа со стенами, чтобы не задувал ветер и не лил дождь. Песок, естественно, проливал водой и трамбовал как с внутренней стороны, так и с внешней. Далее решил идти по хардкору. Решил на трамбованный песок постелить пеноплекс-фундамент, так как зимой занимался утеплением по стойкам пеноплексом, и мне показалось логичным утеплить и пол, так как, утеплив стены и потолок этим материалом и включив тепловую пушку, я через полчаса получил помещение, в котором можно ходить зимой в футболке. И даже выключив пушку, тепло еще долго держится. А летом в жару у меня есть прохладное помещение. И все это из-за низкой теплопроводности материала. Также пеноплекс имеет практически нулевое водопоглощение. Я как-то пару лет назад даже строил лодку из него. Для заливки полов я выбрал именно пеноплекс-фундамент, так как он имеет повышенную прочность и предназначен как раз для таких работ, будь то заливка полов, фундаментов, цоколей и так далее. Стараюсь укладывать его более-менее ровно и по уровню. Пропениваю все стыки и примыкания. На всякий случай укладываю второй слой поперек первому, и также все стыки и примыкания пропениваю. Вообще, из простого помещения для хозяйства оно превращается во что-то более ценное и эффективное. Далее на пеноплекс я кладу сварную сетку и кладу ее на стульчики, чтобы она находилась в середине бетонной стяжки. А именно бетонная стяжка уже напрашивается во все это безобразие. Хотя, как помните, хотел просто закинуть плитку на песок. Но тут меня, конечно, занесло. Решил, что если делать, так уж делать. Попросил с заливкой помочь товарищей, для которых этот процесс наиболее привычен. И за один рабочий день они мне вручную замешали и залили около 3 кубов бетона.
Получилось довольно ровно и хорошо. Захотел пойти еще дальше и смонтировать электрический теплый пол, и сверху смонтировать керамогранит. Но тут меня уже приостановила жаба и стройка дома, которая параллельно началась. И я решил пока на этом остановиться, но чисто бетон оставлять нельзя, поэтому решил его защитить вот такой эмалью для бетонных полов. Хорошенько сметаем пыль и красим в 2 слоя. Красится довольно легко и быстро. После этого считаю пол готовым к эксплуатации, и я уверен, что он простоит очень много лет и ничего с ним не случится. Также в помещении будет тепло и комфортно работать. Друзья, вот такой сегодня ролик получился. Надеюсь, вам такое видео понравилось. И если это так, то ставьте лайк и пишите комменты. Как думаете, не зря я так сделал и как сделали бы вы? Интересно узнать ваше мнение. Те, кто еще не подписан на канал, обязательно подписывайтесь и подписывайтесь на канал в Telegram. Там все события освещаю быстрее. Всем спасибо за просмотр и до новых встреч!